Всем привет! Сегодня у нас в работе Kia это Сарента? Сорента угу. гибридная, плагин. плагин гибрид. Это она может заряжаться, может быть гибридом, да. может ездить на электрике, может ездить на бензине, в общем, да. новая машина. Косимчик Лидик, Олег Николаевич, нам сейчас пару расскажет, что произошло. Пару слов. Что конкретно произошло, мы узнаем, когда батарею разберем. Машина продалась в Америке как like Run and Drive, полгода плыла, и сейчас батарея не выходит на связь. Ну, соответственно, не запускается, ничего с ней не происходит. То есть полный кирпич? Да. Что-то случилось с высоковольтной батареей, либо она была поломанная изначально. Это на аукционе. Наше действие это демонтаж батареи для начала. Да. И диагностика после, после того, как ее разберем, что с ним процесс пошел. Константин, поехали. Так, у нас батарея остается, машина поехала. батарея батарейка не такая большая, как на электричках, но тем не менее. Все, погнали. Приступили к сборке батареи от Kia Sorento plug Hybrid которая пришла с отлобанными разъемами, с разлобанными разъемами и полностью разряженная. Вот. Мы зарядили э, малыми токами, так как это было возможно, потому что ячейки не были прям в ноль разряжены. Для машины это было уже ноль, но по факту для лития это еще можно эксплуатировать. Вот. Она отлежалась у нас два дня. После двух дней дисбаланс не вылез, значит ячейки выжили. Вот. А также мы заменили разъемы. Это у нас а вот. уже целый. Это целый. Вот для сравнения, что было со старым. Ага. Ну его раздавило лапами погрузчика. Вот. А, второй уже установлен на батарею. Вот. Тоже не были такого рода повреждения. Есть. Ну, теперь новый. Казалось, на эту машину проблематично купить разъемы. <клышен> автомобиль 20-го года выпуска, и в нем оно немножко не такое, как у более старых. Но мы нашли. Модификации, да, мы их нашли. Не под заказ 42 дня. <клышен> Отлично. А быстрее. Прихтанули не немножко корпус. Вот этой зоне тоже Да, корпус, покрасили его. Вот. Проведем дополнительную герметизацию в этом месте, так как идеальная поверхность любиться невозможно. Будет ездить. В общем, сейчас у нас сборка, будем экспериментировать. А, уже на машине, правильно? Да. А с помощью чего малыми токами заряжали ее? А, с помощью специального стенда для этих целей. Вот, вот. он. Это один. Стенд да. у нас есть. Все Давай. четко. В общем, сборочка. Да. на автомобиль и погнали кататься. Так, закончили проект. Машина заряжается, ездит. Все с ней в порядке. Можно постоять Зарядочка пошла, стоит потребляет 3 киловатта, 29 процентов а, уже зарядила. В принципе, проект закончен, можно эксплуатировать, ставить ее на учет, наслаждаться ездой. Экономить? Да. Так что, если какие-то вопросы у вас с гибридом, или с электричкой, или еще с какими-нибудь электрическими вещами, не отчаивайтесь, же Charger сюда поможет. Все, Олег Николаевич. Да. Здесь, поэтому, будет ваша электричка или гибрид работать без проблем. Спасибо за внимание. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. И до встречи.